Всем привет, дорогие друзья, с вами Диппер. И это за сегодня будет, наверное, мое последнее видео. Вот так. Это видео будет посвящено, такому, можно, декоративному факту. Вот, как сделать костер. Наверное, все знают, кто ходил там с родителями в поход или в лагере каком-нибудь. Был, конечно, не как в фильмах и не как тут в Майнкрафте, как у меня сейчас построено. Как-то похоже. Ну ладно. Вот такой вот довольно-таки красивый. Как же сделать его? Нам понадобится любая лодка. Давайте, допустим, сделаю я с другой. Допустим, вот из тропического дерева. Ставим факел. Давайте подальше, а то тут будет некрасиво. Ставим факел. И нам нужно именно на факел поставить. Вот они иногда могут провалиться, но это один раз. И вот как видели, если вы не попадаете на факел, то у вас ломается одна из лодок. Но чем больше этих лодок, тем будет оригинальней выглядеть ваш, этот, можно так сказать, костер. Вот, видели, я сейчас сломал. 5 сломал. Вот так он очень красиво выглядит. Вот реально, посмотрите. Очень похоже. Вот. Всем спасибо за просмотр. С вами был Диппер. Всем